Степанов. Приходят к дедушке друзья. Приходят к дедушке друзья, приходят в День Победы. Люблю подолгу слушать я их песни и беседы. Я не прошу их повторять рассказов сокровенно. Ведь повторять — опять терять товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я не прошу их каждый год рассказывать сначала о том, как армия вперед с потерями шагала, о том, какая там пальба, как в сердце метят пули. Война вздохнут они, война. А помнишь, как в июне? Я просто рядышком все. Но кажется порою, что это я в прицел лежу, что я готовлюсь к бою, что те, кто письма пишут мне, уже не ждут ответа, что даже лето на войне совсем другое лето. Приходят к дедушке друзья отпраздновать победу. Все меньше, но верю я,